Русская народная сказка «Морозко». У мачехи была падчерица, да родная дочка. Родная что не сделает, за все ее гладят по головке, да приговаривают: умница. А падчерица как не угождает, ничем не угодит, все не так, все худо. А надо правду сказать, девочка была золото, в хороших руках она бы как сыр в масле купалась. А у мачехи каждый день слезами умывалась. Что делать? Ветер хоть пошумит да затихнет, а старая баба расходится, не скоро умется, все будет придумывать да зубы чесать. И придумала мачеха падчерицу со двора согнать. Вези, вези, старик, ее куда хочешь, чтоб глаза мои ее не видели, чтобы уши мои о ней не слышали. Да не вози к родным в теплую хату, а во чисто поле на мороз трескун. Старик затужил, заплакал, однако посадил дочку на сани, повез бездомную во чисто поле, свалил на сугроб, перекрестил и сам поскорей домой. Приходит мороз, поскакивает, на красную девицу поглядывает. Девица, девица, я мороз, красный нос. Добро пожаловать, мороз. Мороз хотел ее тукнуть и заморозить, но полюбовался ее умным речам. Стало жалко. Бросил он ей шубу. Одевайся. Оделась она в шубу, поджала ножки и сидит. Опять пришел мороз, красный нос. Попрыгивает, поскакивает, на красную девицу поглядывает. Девица, девица, я мороз, красный нос. Добро пожаловать, мороз. Знать Бог тебя прислал на мою душу грешную. Мороз пришел совсем не по душу. Он принес красной девице сундук, высокий да тяжелый, полный всякого приданного. Уселась она в шубочке на сундучке, такая веселенькая, такая хорошенькая. Опять пришел мороз, красный нос, попрыгивает, поскакивает, на красную девицу поглядывает. Она его приветила, а он ей подарил платьице, расшитое серебром и золотом. Надела она и стала... Какая красавица, какая нарядница! Сидит и песенки попевает, а мачеха по ней поминки справляет. Блинов напекла. Ступай, муж, вези хоронить свою дочь. Старик поехал, а собачка под столом. Тяв-тяв! Старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухины женихи не берут. Молчи, дура, на блин, скажи, старухину дочь женихи возьмут, а стариковой одни косточки привезут. Собака съела блин, да опять. Тяв-тяв! Старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину женихи не берут. Старуха и блины давала, и била ее, а собачка все свое. Скрипнули ворота, растворились от двери, несут сундук высокий, тяжелый. Идет падчерица, пань-пань ей сияет. Мачеха глянула и руки врозь. Старик, запрягай других лошадей, вези мою дочь поскорей, посади на то же поле, на то же место. Повез старик на то же поле, посадил на то же место. Пришел мороз, красный нос, поглядел на свою гостью, попрыгал, поскакал, а хороших речей не дождался, рассердился. Старик, ступай мою дочь привези, лихих коней запряги, да саней не повали, да сундук не оброни. А собачка под столом: тяв-тяв, старикову дочь женихи возьмут, а старухину со свинями везут. Не ври, на пирог, скажи, старухину в злате, в серебре везут. Растворились ворота, старуха выбежала встречать и видит, едет ее дочь со свинями. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец.